Но если мы носим маску, если мы стараемся быть как все, как нормально, то логично, что мы будем жить в мире, который нам не подходит, с маской, которая не мы. Привет, меня зовут Лина. Я записываю это видео в момент, когда мне нужно поговорить. У меня есть ДВГ. Я не знаю, честно говоря, какое влияние оно имеет на мое состояние. Мне кажется, даже дело не в нем. У людей с СДВГ непростая жизнь. Для многих это может оказаться внезапностью, сюрпризом, а для многих может лишь подтвердить тот факт, что действительно их жизнь не легкая. Я не могу сказать, что у людей без СДВГ легкая жизнь, нет, но у людей с СДВГ жизнь сложна. Она сложна по многим причинам, одна из которых является тем, что тебе нужно прилагать намного больше усилий, чтобы жить как обычный человек, просто как обычный человек. Нужно прилагать усилия там, где человеку с обычным мозгом не нужно этого делать. Это касается каких-то обычных вещей, типа не забыть почистить зубы или убрать в своей комнате, общаться с людьми, поддерживать связь с друзьями, не забыть поесть, фокусироваться, не забыть отправить то, это, оплатить счета, не забыть про налоги, записаться к врачу, сходить к врачу, не забыть, что тебе нужно сдать определенные анализы, думать о карьере, заниматься спортом, не забывать, зачем ты живешь, иметь какие-то цели в жизни, не слишком гиперфокусироваться на какой-то игре, потому что иначе ты забудешь, зачем ты живешь, не делать поспешных выводов, не делать глупых ошибок или покупок. И у обычных людей это все является автоматизмом или же дисциплиной. У людей с СДВГ это постоянный выбор. Это постоянно то, о чем нужно помнить. Это постоянный фоновый стресс, фоновое нужно. А если ты не будешь выполнять то, что нужно, твоя жизнь затрещит по швам. Если ты дашь себе слабину, то ты перестанешь общаться с людьми, ты перестанешь звонить родственникам, ты просрочишь все долги и дедлайны, ты останешься без работы, от тебя будет вонять, ты останешься в депрессии, потому что потеряешь цель этой жизни и смысл этой жизни, потому что поймешь, что ты живешь не так, как ты хотел. Ты будешь думать о прошлом или будешь думать, если бы в будущем было вот так, я бы был счастлив. Глупость вот в этом всем, то, что нет, не так. То есть потом происходит вот это то, что ты хотел, и ты находишь другие причины, почему ты несчастлив. Вот эти проблески «я что, живу не так, как я хочу», и это очень утомляет. Конкретно вот то, что я перечислила, это действительно СДВГшные причуды, что у нас отсутствует длительный фокус, у нас отсутствует понимание длительной цели, у нас нет базовых пониманий взрослой жизни. Есть очень много тревог, очень много переменчивых состояний эмоциональных и много неудовлетворенности, а также непонимания своих эмоций. Если мы говорим про эмоциональный дисбаланс, это тоже спасибо СДВГ. Сегодня я могу быть счастлива, а через секунду я могу просто быть на дне, плакать. А поплакав, я снова в порядке. И будто бы ничего и не было. И зря вообще я здесь разрыдалась перед родными, потому что это того вообще не стоило. И мне стыдно за свою эмоцию. Но если бы я эту эмоцию не ощутила, то я бы до конца вечера была грустной. Но что касается тревог и непонимания своих эмоций, это скорее последствия непринятия человека с СДВГ в социуме. Что в школе было много сказано всего неправильного, и к тебе относились неправильно все время. И то, как ты чувствовал в твоей жизни, очень часто
минимизировали или в принципе отрицали. Или говорили, какой ты на самом деле, хотя ты ощущал иначе. И то, что тебе говорили, абсолютно не соотносилось с твоим внутренним миром. И то, как тебя видели, абсолютно не соотносилось с тем, как ты видел себя. И все это породило непринятие себя и непринятие мира, как он тебя отвергал. Поэтому очень сложно построить близкие отношения с людьми, потому что как только ты открываешься, ты сразу хочешь убежать от 9 земель, закрыться и оттолкнуть человека, и ты себя убеждаешь в том, что тебе не нужны эти отношения, тебе не нужен этот человек в жизни. И в отношениях как бы полегче, потому что ты принимаешь ты получаешь от человека какие-то гормоны. То есть там обмен гормонов с помощью соприкосновений и поцелуев и так далее. Но если мы говорим про дружбу, такого там нет. Ты не будешь целоваться со своим другом. Поэтому ты не видишь ценности в этих отношениях, ты видишь только боль от того, что тебя могут отвергнуть. В отношениях тоже ты часто используешь маску, чтобы, не дай бог, тебя не разлюбили за то, какой ты есть, потому что так уже было. Тебя не принимали такой, какой ты есть. И жизнь в этой маске, это то, что ты знаешь, но то, что ты не принимаешь. Это видео не про то, как двигаться дальше. Это видео не про то, как с этим бороться. Потому что на данный момент сейчас я не могу. Единственный совет, который я могу дать, это психотерапия. Но она не всегда помогает. Не сразу, по крайней мере. И это так бесит, что у людей с СДВГ и так проблемы. Потому что у них мозг работает иначе, у нас вот здесь иначе развита кора. Так еще и социум так нас не принимал, что мы обзавелись страхами, тревогами, депрессиями. Просто потому, что мы не могли быть собой спокойно и безопасно. А когда мы не можем быть собой, мы не можем жить жизнью, которую мы хотим. Парадокс. А быть собой опасно. Потому что, когда ты не общаешься с людьми, когда ты не показываешь, какой ты есть, это твой выбор. Но если ты показал, рассказал и ничего не получил взамен, в лучшем случае, в худшем тебя отвергли, то это не твой выбор. И мы это уже проходили, это не хочется, конечно же, снова испытывать. И мысли столько в голове, что ты, правда, не можешь прямо объяснить людям, как ты чувствуешь, и они не могут почувствовать то, что ты чувствуешь. И для них действительно может казаться, что ты просто с ничего вот так себя ощущаешь. Иногда тебе кажется, что ты ни с чего так себя ощущаешь, и что в твоей жизни, правда, ничего такого не происходит, все нормально. Но, видимо, нет. Интересно, как я все видео говорила ты, мы. Но я никогда не говорила, как я, потому что я — это слишком открыто. Я даже в интернете не могу сказать, что мне плохо. Я могу, и потом пожалею 1000 раз. И буду думать, да не пишите мне, не поддерживайте меня, мне это неловко, неприятно. И у меня ощущение, будто бы люди чувствуют, что они должны. Да я и сама справлюсь, думаю я. И так всегда и было. На какой-то период. СДВГ и депрессии, они идут рука об руку, к сожалению. Не у всех. У кого была понимающая атмосфера в детстве, возможно, им удалось избежать этого соседа. И, возможно, им удалось перерасти. На самом деле, никто не может перерасти СДВГ. Мы можем научиться с ним жить, принять себя, подстроить свою атмосферу и мир вокруг себя так, чтобы то, какой ты, работало с тем, где ты. Но если мы носим маску, если мы стараемся быть как все, как нормально, то логично, что мы будем жить в мире, который нам не подходит, с маской, которая не мы.
И, конечно же, когда ты снимаешь эту маску, сначала мир будет меняться вокруг тебя, потому что ты начинаешь выходить из этой ненастоящей жизни, из матрицы. И, конечно, люди будут отсеиваться, потому что это не твои люди. И работа будет меняться, потому что это не твоя работа. И страна может измениться, и родные могут сначала не понять, что происходит, потому что ты был всю жизнь другой. И ты можешь не понять, что происходит, потому что ты всю жизнь играл другого человека, удобного. Такой танец — выходить из маски, трогать, что там рядом, чувствовать себя небезопасно, некомфортно и заходить в обратно, в свою маску, в свой кокон, в свое удобное и знакомое — это очень частый танец, на который мы сами идем, осознанно или нет. Пока эта маска настолько нас не придушит, что мы или не сможем больше там находиться, и придется очень болезненно выпрыгивать просто потому что когда нас что-то не устраивает, когда мы что-то не можем. Я так закончила 10-летние отношения. Просто в один день. Или депрессия выигрывает. Но это может продолжаться многие годы, поэтому на моем веку, на моем опыте, я знаю, что я не смогу долго прятаться за маской, потому что я уже знала, как может быть иначе. И мне кажется, что вот YouTube — это единственное, что действительно помогает мне выходить из этой маски. Потому что я могу не говорить людям, какая я, они могут увидеть это в моих видео. Я знаю, что многим это актуально. Извините, у меня нет совета. Сегодня не тот день, когда я даю совет. Просто хотела поделиться своими наблюдениями и выводами. И мне становится легче. Если вы тоже в таком же состоянии, вы не знаете, у вас мыслей гора, запишите видео. Вам не обязательно его оставлять. Просто поговорите. Лучше, чтобы вы видели себя. Я себя не вижу, поэтому я не уверена, что это все записывается. Но я вам обещаю, вам станет лучше. Если вы не готовы к психологу, или вы разочаровались, или просто не думаете, что вам об этом нужно говорить, поговорите об этом в камеру. Можно даже ни о чем. У меня не было сценария. Я просто дошла до такого вывода. И дышать стало легче. Надеюсь, у вас все хорошо. Хотя, если вы смотрите это видео, то мне жаль, если не так. Но это как бы логично. Особенно, если вы росли в России или где-то там. А неподалеку, мне жаль, что вас не принимали. Надеюсь, вы начнете принимать себя. Потому что вы не ленивый. Может, иногда, но не всегда. СДВГ — это не про лень. Почитайте, информации сейчас много. Это совершенно не про лень и не про тупость. Говорят, все люди с СДВГ намного более креативны. И их интеллект не ниже людей с обычным нейротипичным мозгом. Ну все, на этом все. Я пошла. Увидимся в следующем видео.